Раньше я стоял на Семеновке на блок возле школы детской с оружием в руках. Когда я все это беспредел увидел, я решил перейти на сторону украинской армии. Это единственное, я считаю, правильное решение. Сейчас очень многие из вас теряют жизни, теряют своих родных и близких, только может быть из-за непонимания. В основном вы такие, сейчас вы боитесь Никто вас здесь не тронет. Если вы добровольно перейдете на сторону украинской армии, никаких к вам претензий не будет. Если не перейдете, просто сложите оружие, не занимайтесь мародерством, грабежами, дайте людям спокойно жить. Это сейчас очень многие из вас дают очень ценную информацию. Вы видите, какие последние удары артиллерийские были. Почти они все яблочках и будет так продолжаться еще дальше, дальше и будет вам хуже. Просьба, ребятки, не, не губите свои жизни, не губите свои семьи, складывайте оружие, выходите. Вас здесь никто не будет не судить, вам пообещали амнистию, а если будете сотрудничать с украинскими войсками, вообще никаких вопросов к вам больше не будет. Изначально мне мне нравилось, изначально, скажем так политика Донецкой республики, так называемой, Луганской, все на словах было правильно. Но когда это зашло дальше, вы начали первое с того, что начали, извините за выражение, отжимать рынок, отжали все автозаправки. В общем, грубый бандитизм. Сейчас у вас все меньше и меньше нормальных людей, которые остались. Одни наркоманы, почти алкоголики. И люди, которые не умеют толком держать оружие в руках. Вы учите малолеток воевать. А вы подумали о их матерях? Когда они попадут под артиллерийский обстрел, хоронить будет нечего. О загубленных жизнях, не родившихся детях. Еще раз прошу вас, Саня рыжий, бросай это грязное дело, или прячься в погребе жди, или выходите на сторону украинской армии. Андрюха, ты тоже, вы меня узнаете. Поэтому я обращаюсь к вам, пожалуйста, выходите. Привозили оружие в основном российского, можно посмотреть по гильзам даже и российское оружие потому что автоматов таких у нас не было ни, в складах, ни на складах украинской армии не было нигде не было у нас и стрел не было не было ПЗРК новейших систем Россия помогает хотелось бы обратиться и к гражданам тоже России вы живете, вы живете в государстве непонятном государстве. Вы поддерживаете Пу Путина. У вас нет свободы слова. Вы живете только в крупных городах. Заедьте 100 километров от Москвы, и вы посмотрите настоящую картину жизни. Сейчас Путин запретил вывозить, вывозить даже трупы ваших бойцов обратно. Вы их закапываете, как собак, на Семеновке, на Селезневке. Вас даже не похоронят, а вас забудут через несколько лет все. Будут помнить только, кому вы действительно дороги. Они воюют в основном за деньги. За деньги. Люди, которые прошли одну, две, три войны, они с огромным опытом. Они воюют чисто из-за денег. И ввели в заблуждение мирных жителей, местных, которые бы сейчас себе спокойно работали, строили жилище, они восстанавливали его после войны. Нет, нет там людей, которые воюют за идею. Правят всем деньги, еще раз деньги. А местные вы сами знаете, как платят и сколько платят. Пацаны рыли окопы за 20-30 гривен в день, малолетки. Я сомневаюсь, что в российском законодательстве разрешено использовать труд малолеток на тяжелых работах по 12 часов в день.